Холодильник Атлант. Сегодня 11 июня 2018 года. Вот характеристики этого холодильника. Модель HM40022. Сейчас продается аналог модель 4013100. Те же характеристики. Значит, у этого холодильника проблема, он не холодит нормально в холодильной камере, а именно температура плюс 11 градусов на третьем делении термостата. А должна быть 5 градусов на третьем делении термостата. Это приводит к тому, что продукты просто портятся. Там фрукты нормально хранятся, а вот что-то мясо там уже портится. Если поднять до 5-го деления, например, температура будет плюс 9 градусов, но это уже крайнее положение. Компрессор будет работать там по где-то около 3 часов, чтобы до момента отключения. А если поднять выше 5-го деления, то он вообще не отключается. Вот это приводит к преждевременному износу, то есть завышенному потреблению энергии. И этот компрессор выходит, со временем выйдет со строя неизбежно. Вот, потому что компрессор должен обязательно останавливаться и остывать. Значит, компрессор вышел со строя, сервисники заменили его, но не устранили причину, почему компрессор вышел со строя. То есть, более того, не был произведен осмотр этого холодильника, и не была найдена вот такая вещь. Вот из морозильной камеры в холодильную камеру ведущая трубка, она замятая, вот скомкана как бумага, то есть она должна под 90 градусов заходить ровно. А она, вон там такая щель даже видно, темная, углубление. Это препятствует движению хладагента, циркуляция нарушена. Значит, я встречал отзывы на Хотлайне и у людей видел та же проблема, что плохо морозит холодильник, именно холодильное отделение, то есть холодильная камера, а морозильная камера нормально морозит. Вот может быть причина именно в этом. То есть, если вы сделаете диагностику, с вас возьмут 150 гривен, вы не добьетесь акта выполненных работ, либо экспертного заключения, либо чека. И таким образом у вас даже не будет никаких документов, на которые вы можете опираться, потом обращаясь в суд или куда-либо, чтобы отстаивать свои права. Значит, ситуация возмущает тем, что во время замены компрессора не был заменен фильтр-осушитель, который забивается, и любой сервисник рекомендует менять, не рекомендует, а обязательно считает нужным заменить этот фильтр, так как он стоит порядка 50-100 гривен на сегодняшний день. Вот, а стоимость ремонта по замене компрессора где-то около 2-2,5 тысяч компрессор. И плюс работа около 1000 гривен, это на рынке если делать. А если в Атлант обращаться, там цены на порядок будут больше, потому что монополист вам будет, даже если предоставит какое-то оборудование, то есть, например, там шкаф, то стоимость замены шкафа будет стоить 3-4 тысячи гривен. При рыночной цене от 1000 до 1300 гривен. Вот такая ситуация. То есть, если у вас не холодит отделение, смотрите вот это место, которое я вам показал. Возможно, это сделано специально для того, чтобы вы обращались в сервисный центр и платили деньги снова и снова за замену того или там компрессора. Как правило, компрессор выходит со строя. Вот. А также, какие рекомендации? Обязательно требуйте замену осушителя, то есть это любой холодильщик подтвердит. То есть, если делается такой дорогостоящий ремонт, то заменить фильтр стоимостью 50-100 гривен, это никакой не влияет на погоду. Вот. Но, тем не менее, это продлит срок жизни вашего нового компрессора установления. Обязательно требуйте установить причину, да, то есть, почему компрессор вышел со строя. То есть, компрессор просто так не выходит со строя. Есть конкретная причина. То есть, одна из причин, вот я указал, которая у меня, возможно, такая же и у вас. На Хотлайне о ком идет речь? То есть люди вот на Хотлайне я встречал, пишут, что не холодит холодильная камера, морозилка морозит, а холодильная не холодит. И те же проблемы с сервисным центром, которые у меня. То есть, обращаясь туда, там очень много интересных вещей происходит, которые все направлены на то, чтобы с вас достать деньги, но не починить как следует вам холодильник. Все.